Автор Лекса Мануш. Стихи в переводе с цыганского. Повозочка. По лугам дорогой тряской, через рощу и туман, на повозочке цыганской едет весело цыган. Скачут кудри, скачет шапка, скачет трубочка во рту, машет гривою лошадка, словно пляшет на ходу. Эй, нене! Повозка мчится с колокольцем под дугой, не на ярмарку за ситцем и не в табор кочевой, а везет цыган веселый на повозочке лихой цыганят своих в поселок к белой школе за рекой. Прогулка. Здесь не фыркают машины, не грохочут поезда, лишь гудят, шумят вершины, как большие города. Вышел Доларис во двор, за двором зеленый бор. Видит, гусеница тащит длинный поезд голубой. Слышит маленький гудящий самолет над головой. Да ведь это ж стрекоза, брызжет солнышко в глаза. Ах, какой в бору зеленом удивительный народ! Колокольчики с поклоном каждой пчелке дарят мед, тянут прутик муравьи во владения свои, а кузнечик вскинул скрипку, пляшет, что за молодец, и ведет свою улитку жук усатый под венец, словно старому дружку машет Доларис жуку. Все в бору ему знакомо, всюду Доларис, как дома. Разговор о белых медведях. Бурый медвежонок очень любит мед. Ну а что же белый? Молоко лишь пьет. Да еще съедает булку на обед. В белую рубашку мамою одет. Нет, конечно, дело вовсе не в обеде. От метелей стали белыми медведи. Среди льдов и снега, среди стужи лютой нет у них берлоги теплый и уютный. Но живут медведи дружно, как цыгане, ловят лапой рыбу прямо в океане, а пригреет солнце в ясную погоду, прыгают медведи в ледяную воду, сами моют уши, сами чистят зубы, сами, если надо, постирают шубы. Вот и стали чистыми, белыми, пушистыми. Если воду так любить, как же белыми не быть? Кукла. Припасла я тряпок, встала с позаранку, смастерила куклу, смуглую цыганку. На цыганке юбка, длинная до пяток, а на юбке столько вышивок и складок. Я цыганке шалью плечики укрыла, я моей смуглянке бусы подарила. Подарил ей папа красные сапожки, подарила мама жаркие сережки. Бабушка ей ленты подарила тоже. Стала моя кукла на меня похожа. Цыганские песни. Что за песню мы слыхали у костра, костра ли снова? Что за песню мы слыхали, не запомнили ни слова? Ай, нене, грустила песня, тайрирам плясала песня, била в бубен, а потом грустила снова. Никого в бору дремучем только мох да медуница, только темные деревья, где так просто заблудиться. Ай, нене, грустила песня, тайрирам плясала песня, веселился дрозд и плакала синица. Кто же пел нам эту песню под гитару на поляне? Знать, в лесу ее когда-то нам оставили цыгане. Ай, нене, грустили, тайрирам они плясали, и кибитки их растаяли в тумане. Летний дождь. Ай, гляди, гляди, как небо стало черным, словно ночь. С поля ветер, словно ястреб, полетел куда-то прочь. Под крылом его пригнулись, зашумели дерева. Под крылом его свистящим так и клонится трава.
Вот метнулся ветер в ельник и пропал в дремучей мгле. Все притихло в поднебесье, все затихло на земле. И тогда медведь лохматый в черной туче зарычал, и тогда тяжелый ливень рысью по полю помчал. Мчат серебряные кони, золотой их гонит кнут, а вода бежит в ложбинки, все слышней ручьи поют. Все победней, все привольней, их земные голоса. Ай, гляди, гляди, за речку переправилась гроза. Солнце блещет, луг сверкает, льется песенка дрозда. И такой земли красивой я не видел никогда. В синем небе. По синей дороге бежит колесо золотое, и спицы сверкают над лугом, над сонной водою. На синем лугу белокривые кони пасутся, а черные кони из черного леса несутся. И белых коней черногривый табун нагоняет, на землю подковки серебряным звоном роняет.